Я честно попыталась найти самые светлые стихи, которые только есть у меня. Вот. Но не судите строго, они не все оказались такими радостными. Ночь укрыла пологом наш дом, легкой и прозрачной тишиной. Реку затянуло толстым льдом, и залив стоит совсем смурной. Мы живем на разных полюсах, и ночуем где-то не в попад. Мы, как стрелки в сломанных часах, рядом, но не сходимся. Ты рад, я надеюсь, счастлив и здоров, как и прежде веруешь в людей. Я толкую смыслы вещих снов и стремлюсь казаться веселей. Ты прости, что снова тереблю дум твоих немыслимую вязь. Просто я свожу счета к нулю, опасаясь, что исчезнет связь. Это так, я выживу, не растаю. Я же вам не сахарная, простая. В попыхах мелодию пролистаю, что когда-то наша еще была. Я умею видеть в окне трамвая, как по небу контуром разливаясь, солнце разгибается и зевает, и лукаво щурится в зеркала. Это так, затянется, не порвется. Я запомню, в общем, как он смеется. Я же знаю цену, и все дается вместе с силами унести. А в меня так крепко впиталась эта разновидность бликов, теней и цвета, что в один момент наступает лето, и нельзя его упустить. Это стихотворение, которое, по-моему, я читала именно на том фестивале, на котором мы познакомились с Аней. И, в общем, оно очень старое, но я его недавно нашла, так обрадовалась. Такое солнце пропустить нельзя. Оно в последний раз, быть может, светит. Прощальным полусумраком сентябрь меня, идущий по мосту, заметит. Последний день. Пора вести итог. Весь месяц притворялась, что дышала, на самом деле просто задержало дыхание. Это вовсе не порог. Порог пришел. Что я успела сделать? Не счесть, но я на цифре ноль стою. Уехать, разлюбить, влюбиться и приехать, а листья дошуршат симфонию мою. Пою. И сердцем, и душой, а вида, что съехал мир, пока не подаю. Ловлю моменты, строю пирамиды, но вот себя совсем не узнаю. Виновник ты всему, что замечаю, свой светлый взор оставишь, уходя. Я по тебе безудержно скучаю. Вернись, останься, человек дождя. И вот оно грустное пошло. Здравствуй, Патрик. Я все кручусь, все не ведаю, что творю. Все невзгоды мне по плечу. Здравствуй, Патрик, я говорю. Нет, ну что ты, я не грущу, но совсем разучилась петь. Не гаси перед сном свечу, дай спокойно ей догореть. У меня есть и дом, и тишь. Кошка в кресле качалки спит. Слышно даже, когда молчишь, как мороз за окном трещит. Слушай, Патрик, отличный звук. Этот острый и круглый ок, округлен, как старинный лук, пуст и холоден, как курок. Нет, не то, все не то, прости. Я не это хочу, а ты. Я, конечно, могу уйти за дрессажами темноты, но останется тишина. Та, что спит у тебя в углу, глаз измученных в горле над верхней из розоватых губ. Помнишь, Патрик, а впрочем, знай, я живу, я дышу, не умею жить. Нету места теплее, чем май, и колосья длиннее ржи. Знаю, поздно уже молчать, говорить не осталось сил. Что-то долго горит свеча, ты не мучай ее, гаси.
Ты мне вершиной, я тебе мелюзгой. Все, что осталось, карточки, да и тех нет. Где-то случился вирус, программный сбой, память, как свет экрана, тихонько меркнет. Все же огромным было, и этот дом, горки, дома, а мы словно стая галок. Воздух был нашим гомоном напоем. Солнце садилось, вторя словам считалок. Кон не закончился, мы все еще бежим. Так что сверкают только босые пятки. Строим себе убежища, шалаши. И до сих пор играем со смертью в прятки. В этом стихотворении будет последняя строчка. Она на французском. Вот, и она взята, из, на самом деле, из мультика, который называется «Ветер крепчает». Вот, звучит она в переводе так: «Ветер крепчает, нужно пытаться жить». Вот. Во флагах ветер, я огромный флаг. Мой капитан поднял меня на мачту. Окутан облаками левый фланг, а правый чист пока что. На удачу он треплет волосы, он ищет свой прицел. Он гонит листьев беженцев ораву и проводов натянутую цепь. Настраивает в нужную октаву, как паруса. Он сыплет соль в глаза и режет слух пронзительностью воя. А все, что ты когда-то предсказал, теперь во мне неистово живое. Я не боюсь, я знаю точно, так нас проверяет высший командир. Не отступлюсь, не попаду в просак. Le vent se lève, il faut tenter de vivre. Я с тобой поселюсь в небольшой квартире, в центре города где-нибудь, с видом в небо. И окно в полкомнаты, кухня, и ремонт не сделан, не взята мебель. На матрас и плед, и всегда прогулки, как и водится, с вечера до утра. А соседи будут твердить: придурки, им нормальный дом заводить пора. Кто их будет слушать? Ты пахнешь сыром и поешь с утра, забираясь в душ. Для стола три тома «Войны и мира» и один «Бессмертных на мертвую душу». Ключ в двери забытый. Давай пройдемся. Это был не я, это мой двойник. Жаль, но кран ремонту не поддается. Не забудь в Икее купить тройник. Что сегодня смотрим? А скоро ужин. Я взяла отгул, я купил цветы. Вот и все, и больше никто не нужен. Есть окно и комната, я и ты. Ну, наверное, еще одно и завершающее. Стихотворение про Нью-Йорк. Ну, точнее, не совсем про Нью-Йорк, но про него тоже. Это время красивее всего в Нью-Йорке. Централ Парк заливается мутной охрой, и бетонные джунгли включают окна в ожидании колдовской злой поры. Привкус осени поздний, простой и тонкий, ловим лишь обветренными губами. В переходе клавиши и труба, и одиночество меряется шагами в сапогах, что потрепаны и сыры. Это время правдивее всего в Нью-Йорке. Долг век, но мгновение длиннее жизни, проезжающий мимо из лужи брызнет, и на сердце гири, как якоря. Бог прочел нашу книгу почти до корки, но пока что-то бьется и треплет нервы, и пока меня кличут последней стервой, я, пожалуй, возьму и приеду первый, отрицая все доводы октября. Ну, такое завершающее позитивное стихотворение. Сколько нас таких, разбросанных по свету, не нашедшихся, потерянных, молчащих. Все мы вторим непреложному обету, непрестанно ищем мысли настоящих. Но в глазах родных читая нотки фальши, разуверившись в собственной морали, с неохотой ждем от жизни слова «дальше» и ответа на простой вопрос «пора ли?». Мы не вечны, хоть и думаем иначе, и не так умны, как кажется порою,
Неумело, нарочито, глупо прячем одиночество, и страх его не скрою. Не пустые мы, но нас не очень много. Обрастаем с головой беспорядком, и у каждого из нас своя дорога, и дорога эта общая, однако. Не затянутый пока рутиной быта, не ссылаемся пока что на былое. И пускай мы не всегда бываем сыты, но над нами небо точно голубое. Спасибо вам большое.